Вас приветствует Национальный фармацевтический университет, кафедра товароведения. Данная лекция на тему тара, укупорочные средства и упаковочные материалы для парфюмерно-косметических изделий. В данной лекции будут рассмотрены классификация тары, классификация укупорочных средств, упаковочные материалы, требования к таре, упаковочным средствам и упаковочным материалам, хранение тары, укупорочных средств и упаковочных материалов. Тара для парфюмерно-косметических изделий подразделяется по материалам изготовления на металлическую, стеклянную, керамическую и пластмассовую. По конструктивным особенностям – флаконы, бутылки, тубы, банки и диспенсеры. Ассортимент тары для парфюмерно-косметических товаров – это стеклянные, керамические бутылки и флаконы, банки. автомайзеры. Автомайзеры это небольшие флакончики со снимающимся спреем. Они используются для хранения и транспортировки разливной парфюмерии. Полимерная тара для парфюмерно-косметических изделий. Тубы. Тубы используются для хранения лосьонов, гелей, кремов и масок. Банки. Банки – это тара с широким горлом. В ней хранятся в основном кремы, а также маски. Полимерные флаконы. А также диспенсеры. Flow Pack. Это упаковка продукции в трехшовные пакеты. Как вы видите, мы имеем один шов, второй шов и с обратной стороны продольный шов. Дойпак. Это пакет, который устойчив в вертикальном положении. Дойпак можно считать частным случаем пакета. Иногда верхний уголок дойпака оформляют в горлышко с резьбой, на которое навинчивают крышку для многократного использования. Как и просто пакет, дойпак изготавливают из многослойного материала. Дойпак обладает определенными барьерными свойствами. Надежность барьерного слоя зависит от качества использованных материалов. S-Patch. Дойпак с двойным дном. Он более устойчив. Он не опрокинется, если наполовину пуст. Отличается от обычного пакета Дойпак наличием двух донышек сверху и снизу. Для удобства потребителя пакет снабжен широкой горловиной и пластиковой ручкой-клипсой. Такой пакет, возможно, налить на 20% больше содержимого, чем в обычный пакет дойпак, что позволяет не увеличивать размеры пакетов, сократив таким образом издержки на логистику и складирование. Классификация укупорочных средств по назначению: без контроля первого вскрытия и с контролем первого вскрытия. По конструктивным особенностям: крышки, которые навинчиваются на винтовую горловину колпачки, которые вставляются, и бушоны. Это видности крышек, навинчиваемых на тубы. Пробки, которые вставляются. Купорочные средства с дополнительными функциональными приспособлениями, обеспечивающие распыление и дозирование. способы закрепления на таре. Это навинчиваемые, натягиваемые, закатываемые и вставляемые. Укупорочные средства для полиэтиленовых флаконов. Колпачки. Это простой колпачок навинчиваемый в форме шарика. Колпачок навинчиваемый флип-топ. Он имеет наверху крышечку, и дырочка, через которую будет дозироваться парфюмерно как косметическое средство. Колпачок навинчимый с дозатором. А также колпачок навинчимый диск-топ. Наверху он имеет диск с дозатором. Крышки. Крышки, диск-топ. Крышки Flip Top, крышки с контролем первого вскрытия и крышка Push Pull. Комплектующие укупорки для парфюмерно-косметических средств. Это триггеры, они предназначены для распыления аэрозоля, пенообразователи. а также накручиваемые спреи, косметические алюминиевые дозаторы, косметические пластиковые дозаторы, а также парфюмерные спреи под завальцовку. на стеклянные, комбинированные, резиновые, стеклянные в свою очередь. По методу уплотнения и уплотняющим материалом с прокладками, с герметиками или эластичными материалами, закрепляющиеся способом сварки или склеивания а также по способу производства. Это штамповка, вытяжка, прессование и литье под давлением. Классификация упаковочных материалов. По назначению это для сыпучих, таблетированных и пластичных и других лекарственных и парфюмерно-косметических средств. По материалам это бумажные, картонные, полимерные и металлические. И по видам листовые, пленочные и гофрированные. По количеству слоев это однослойные и многослойные. По способу производства экструзия или разлив или колондирование, прессование. материалов. Пленка полиэтиленовая, ПЕ. Пленка поливинилхлоридная, ПВХ. Пленка комбинированная полиэтилен целлофановая, ПЦ. Пленка пропиленовая, ПП. Фольга алюминиевая лакированная. Бумага с полиэтиленовым покрытием, БПП. Пленка полиамидная ПК-1. Трехслойная пленка из бумаги, фольги и полиэтилена БФП. Бумага оберточная марка А и Б. Бумага этикеточная. Пергамент марка Б. Подпергамент марок ПБ и ПБ-1. Требования к таре, купорочным средствам и упаковочным материалам. Требования бывают общие, специальные и санитарно-гигиенические. Общие требования. Эксплуатационные это защита от механических и физико-химических воздействий. Потребительские. Упаковка должна легко открываться и закрываться обеспечивать возможность извлечения содержимого независимо от агрегатного состояния, быть внешне привлекательной и информативной. Технологические требования. Возможность транспортирования продукции, применение автоматического оборудования для укупорки, иметь соответствующие размеры, обеспечивающие удобство использования и компактность. Требования, предъявляемые к стеклотаре. Тара должна соответствовать требованиям МЗ и ГФ Украины. Химическая и термическая устойчивость. Поверхность должна быть гладкой. На поверхности и в толще стекла не допускаются сколы, мошки, посечки, щербины, народные включения, а также свинь, ощутимой рукой. По качеству изготовления стеклянная тара должна удовлетворять следующие требования. Соответствовать стандартам и конструкторской документации по цвету стекла, форме, емкости, массе и основным размерам. Быть устойчивой при установке на ровную и гладкую поверхность. Вертикальная ось тары должна быть перпендикулярна дну. По корпусу изделия стекло должно быть распределено равномерно, без разнотолщинности. Наружная поверхность изделий, а также боковые и долные швы должны быть гладкими. Переходы горловины к корпусу должны быть плавными, с радиусом закругления не менее 4-5 мм. Поверхность венчика должна быть гладкой, без заусенцев и выступов. Переход края горловины во внутреннюю поверхность закруглен. Тара должна быть механически прочной, с достаточным сопротивлением внутреннему гидравлическому давлению, термически стойкой и хорошо отраженной. Технические требования, предъявляемые к металлической таре, поверхность должна быть покрыта специальным лаком. Наружная поверхность должна быть покрыта эмалями по нормативной документации. Эмаль и печатные краски должны быть устойчивы к воздействию атмосферной влаги. Изделия из пластических масс не должны иметь следующих дефектов. Трещин раковин, недопрессовки, кораблений и стыковочных швов, вздутий, разводов, крупных и народных включений. Маркировка потребительской тары по ДСТУ 4260 за 2003 год. Маркировка по видам материала. Стеклянная GL, с бумаги и картона (paper), деревянная (for), с текстиля (tex). Маркировка с, возможно... с возможностью вторичной переработки материала. Маркирует символом кольцо Мебиуса с обозначением вида материала. Маркировка с, возможно... с возможностью многоразового использования. также маркировка, которая обозначает производителя, товарный знак или идентификационный код предприятия изготовителя. Маркировка тары со стекломассы. Маркировка должна содержать информацию. Оттиск товарного знака предприятия изготовителя. Номинальную вместимость в литрах. А также год изготовления. Две последние цифры. Примечание. Для тары вместимостью до 200 кубических сантиметров допускается наносить только товарный знак. Для медицинской стеклотары допускается не наносить год изготовления. Маркировка может содержать дополнительную информацию о номере формы и указании принадлежности к национальному стандарту. На тару предназначенную для рыбной, парфюмерной, косметической и медицинской продукции, допускается маркировку ⁇ не наносить ⁇ Содержание маркировки транспортной упаковки. Транспортная маркировка должна содержать манипуляционные знаки, основные, дополнительные и информационные надписи. Манипу... Манипуляционные знаки – это изображения, указывающие на способы обращения с грузом. Основные надписи должны содержать наименование груза.